Давай. Пробую. Я веду съемку. Поэтому не ругаемся. Телефон бы не выпал. Надо еще веревку. Кусок веревки надо еще засовывать, тогда пойдет. Надо снять его. Надо ее снять, да? Чего? Нет, второй-то нету. Второй нету. Да, попробуй с веревкой, а может где-то зацепит, потому что нигде не везде равномерно. У меня есть резинки, нет? Так пойдет. Пойдет? Да резинка порвет. Ну, порой, Резинка не пойдет. Ты что, у нас? ну так чтобы что-то там цепляло, чтобы она не лысым. Она нет расходит, чтобы это не цеплялось. Эта резинка не порвется. Вот такие дела. Иголка. Там не подняться. Что за отлично. Ой, беда. Вот так вот. Мы почитали, я думал, типа спуск плохой. Я не думал, что это из-за этого. Подъем. Ну, да, подъем. Я не подумал, что из-за того, что там гололед. Это самое, это всегда. А мы-то первый раз поехали сюда. Если бы я знал, я бы не стал бы спускаться. Нет, я в этом году тут был. Вот, ну, там никого не было вообще. Чего ж так плохо-то стало? Потому что рыбы не поймали. Давай, Гололед вообще полный. да там без, там все равно сейчас чуть буксанул, издали тоже, там не разгонишься. Даже до отказа просто справа. Какой-то дымчик загорел. Это, наверное, резинка. Мотала. Сейчас всех выпускаю, я все едут. И ждем весны. Просто я тебя больше не буду слушать. Ты меня слушал? Я тебя слушаю. Я тебе сказал сегодня, что надо съезжать, что ли?